Дайджест недвижимости. Новости недвижимости на волне 101.0 у микрофона Дарета Пузлива. Дом для сирот в Нововятске сдадут с опозданием. О проблеме со сдачей объекта сообщает городская администрация. Застройщик должен закончить все работы до 25 октября. Изначально дом должны были сдать еще летом. Сейчас там идет чистовая отделка квартир, работники клеят обои, кладут линолеум, устанавливают мойки и сантехнику. Задержка сдачи дома связана с внутренними трудностями в организации. В работу вмешался экономический кризис, заявил представитель застройщика. Также работа тормозится из-за разгара строительного сезона. Многие люди заканчивают ремонт в своих домах и квартирах, и в городе не хватает специалистов по отделке. Однако к 25 октября застройщик гарантирует сдачу дома. Дайджест недвижимости. Кировская региональная ипотечная корпорация открыла продажи в доме на улице Современной 2. Он находится в микрорайоне Зинова рядом с торговым центром Гринхаус. Сейчас цены на жилье социальные и значительно ниже рыночных. Половина квартир в доме стоимостью меньше 1 миллиона рублей. Микрорайон уже сейчас имеет развитую инфраструктуру, поэтому вам не придется ждать, когда рядом построят торговые центр спортивные клубы или другие социальные объекты. Под окнами дома не так давно возвели новый детский сад. Местные малыши уже ходят в современное учреждение. Напомню, в ипотечной корпорации по-прежнему действует уникальная программа для молодежи, позволяющая значительно снизить сумму первоначального взноса при оформлении ипотечного кредита получить бесплатную консультацию и выгодно купить жилье всегда можно в ипотечной корпорации. Телефон 25 10 10. Подробности на сайте ипотека43.рф. Дайджест недвижимости. За 10 месяцев в Кирове сдали 5777 квартир. 688 из них были построены в сентябре. Таковы данные Кировстата. Всего же с начала года было введено 375 тысяч квадратных метров жилья. Дайджест недвижимости. По данным портала Роснет, средняя цена на новостройки в сентябре снизилась на 3300 рублей за квадрат. В прошлом месяце за него просили 40 970 рублей. Дешевле всего продавались квартиры в микрорайоне Курочкиным за 23 200 рублей квадратный метр. Дороже всего 60 500 рублей за квадрат обходились квартиры в доме на улице Сурикова, 11. На этом все. В студии работала Дарья Пузлива. Дайджест недвижимости.